Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада бачити сьогодні свого співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика, інструктора та військового аналітика, топ аналітика нашої країни без перебільшення Романа Світина, Романе Григоровичу, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю друзі. Роман Григорович, говоримо про загрози для нас, зокрема про Одесу. Давайте от розпочнемо, тому що Сергій Безкрестов із позивним флеш, фахівець так і заребу, з дронів, він каже про те, що росіяни намагаються відрізати від транспортного сполучення всю західну частину Одеської області. Каже, що противник нещодавно атакував міст у затоці і вже почав атакувати ще один міст у маяках, і все це якби є свідченням того, чи бачите ви таку загрозу, якщо так станеться, що це буде тоді знову ж таки означати. Это какое-то повторение того, что они робляют на в Херсоне? Ну, это давно, в принципе, россияне пытались это сделать, отсечь этот рукав, который соединяет наш от Одессы ну, по югу с Румынией и с Дунаем. Вот эту, вот эту сторону, причем давно били, по, пытались ударить по мостам, и как только мы начали бить по мостам российским, они остановили эти. То есть начала работать и зерновая составляющая, то есть и экономическая, естественно, трафик экономический пошел. И вот россияне сейчас заново взялись за эту тему. То есть они пытаются остановить нашу экономику именно ударами по этому направлению. Значит, нам как минимум, что нам надо делать. То, что они уже начали бить, это уже понятно. Продолжили, по крайней мере, эту тему. Нам что надо делать? Ну, первое, надо все-таки запрашивать наших партнеров прикрыть эту, то есть, эту сторону. Вообще Одессу надо прикрывать с точки зрения портов, то есть это портовый город. Причем трафик не только энергетический идет, зерновой трафик и на особенно в страны нуждающиеся, то есть это надо вопросы поднимать и прикрывать с моря, прикрывать с воздуха. То есть воздух, особенно в Румынии, румынские аэродромы, на которых сейчас базируется натовская авиация, они могут на себя взять эту миссию, прикрыть это направление с воздуха. Это может быть, кстати, как раз первый такой шаг по европейскому участию в безопасности некоторых наших основных таких инфраструктурных объектов. Вот и Одесса. Там могут быть, ну, могут там быть и французы, Румыны, то есть румынские войска, само собой имеется в виду авиация. Извините, ракетные комплексы там можно развернуть, допустим, подтянуть. Те же французские СТНТ, которые прикрывают аэродромы, в Румынии их можно подтянуть ближе. Они, они могут э, видеть ну и работать и по э, Румынии в этом смысле, по Молдове, в том числе и по Одессе, или, по крайней мере, по этой части. Это давно надо было сделать. А особенно сейчас, когда вот есть уже идея, связанная там некоторым участием миротворческих так называемых сил, так вот занимайтесь миротворчеством. Вот тут конкретно прикладная задача. Прикройте этот участок от Одессы до Румынии, прикройте разными, разными средствами поражения. Туда российские войска не дотянутся. Но туда ни самолеты не долетят, ни лодки не доплывут, российские войска там не появятся однозначно. То есть контакта с российским, с российским, с российским вооруженными силами по этому участку не будет. Но объекты дальнего поражения можно сбивать. Потому есть смысл эту тему поднимать раз, ну и второе, зеркальный удар. Надо, значит, продолжать наши удары по российским мостам и особенно по логистике. Ростов, Таганрог через Миусский залив, через Кальмиус, через Миус, эти железные дороги автодороги, которые должны отсечь, мы должны это сделать, отсечь ростовское направление от Донецка. Ну, то есть, растечь его. Вот там есть, там есть карет Начиная с Дона, в конце концов, на, на, на Дону эти железные, железнодорожные мосты и авто, автомобильные мосты, которые соединяют левый берег Дона, это Ростов, Густье, левый берег Дона с правым берегом, и дальше идет движение в сторону Донбасса. Вот что нам надо тоже делать. Причем не надо ничего ни о чем рассказывать Никуда плакаться, ни, ни у кого простить, ни запрашивать там у россиян чего-то, какого-то перемирия. Наоборот, долбить их надо. Россияне по-другому не, не, не понимают. Пока их не отдолбишь, до них, до их мозгов ничего не доходит. Причем не забывайте за Керченский мост. То есть раз уже такая жара пошла, начали мосты по основным логистическим цепочкам перебивать, так надо однозначно взяться за Керченский мост. И добить его в конце концов, ну три раза уже добили, надо уже добить четвертый раз, чтобы он уже никогда в жизни не поднялся, по крайней мере в течение, пока до, до нашей победы. Ну вот так, такие две задачи надо выполнить. Прикрыть с одной стороны и с второй стороны э, долбить дальше российские Москвы. Дивіться, ви розповідаєте про те, що можна зробити, аби посилити протиповітряну оборону, про те, що можна розмістити і зенітно-ракетні комплекси, а керівництво держави виходить і каже, що у нас навіть до деяких систем протиповітряної оборони не вистачає ракет вже їх немає. Ну якби більше деталей немає, але тим не менше, проблематика така є. Так, це якесь таке ну от, явище, яке буде вирішено найближчим часом, чи тут для нас може йти мова про якусь більшу проблему. Тогда этому руководству государства надо сказать две вещи: бери шины или иди домой. Ну, если они не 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 способны обеспечить наши зенитно-ракетные комплексы или даже ЗРК наших партнеров достаточным количеством средств поражения, ну взяли шины или идите домой. Мы столько раз уже идем. А тем более засиделись уже седьмой год. Идет. Два года уже пересидели. Так это точно уже и в шинели, и в карманах шинели, и в бриджах, и в, э, в галифе понасовали золотых батонов, уже хватит им в конце концов. Раз они вместо золотых батонов, вернее вместо ракет золотые батоны рисовали. Мы же видели всех этих Миндичей и Цукерманов миллионами. Воровали и убежали в Израиль там крошить на стене плача, э, выпрашивать, вымаливать прощение так называется. Ну то есть это надо с этим вопросом надо вот так решать. А как по-другому? Исполнительную власть заменить можно за 2-4 часа. Летом же заменили. Ну так и сейчас надо это сделать. Магалину на фронт и завести в кабинет министров военных, которые быстро решат этот вопрос. Или, по крайней мере, максимально быстро. Разными способами с работы с нашими партнерами к ним будет доверие. А почему не дают этой власти достаточного финансирования или тех же средств поражения. Ну да, после Миндича, после Цукермана, какой дурак им вообще? Ну кто еще доверит хоть одну копейку э, этим самым, этим жуликам зеленым после Миндича и Цукермана? Ну кто? И потому нет у нас не только средств поражения, не только ракет, у нас много чего нет. Хорошо, хоть приняли решение под финансирование следующего года, но вряд ли под эту власть. Я думаю, будет обязательно условие тому, чтобы была сменена власть, все эти суперманы Миндичи, которые последователи, которые остались в нашей власти, убежали либо опять в Израиль, либо сели на скамью подсудимых или в СИЗО, по крайней мере, под допросы следователей наших правоохранительных органов. А как по-другому? По-другому просто не будет. Они у уже никто ничего не верит. Потому только единственный способ без выборов, перевыборов, заменить исполнительную власть, завести людей с доверием, Не тільки українським, а й що і наших партнерів, на розподілення фінансових потоків, в тому числі воєнних заказів, военных заказов. Ну, тобто, по-другому просто нічого не буде. І ще раз повторюсь: біліши не ліді домой, якщо вам щось скажу, раз у них чого немає. Дивіться про вибори, активно говорять останніми днями. Голова партії Слуга народу Олександр Корнієнко, який знову почав її очолювати, заявив, що він готовий очолити робочу групу, яка буде займатися. Розробку знову ж таки проведення виборів, а також референдуму, от і каже, що буде до цього долучено і громадськість, і, в принципі, і буде активно все це висвітлюватися в, в медіа. Так що означається, і раніше була заява мовля, верховного головнокомандувача про те, що він не проти, або, знову ж таки відбувалося і онлайн голосування. На цьому фоні виходить Путін і каже, що на наступних виборах в Україні треба або 10 мільйонів українців які наразі проживають в російській федерації мають хоча б від путіна бо вони мали можливість проголосувати і е, каже що якби ну, росія готова подумати над зупинкою ударів в глибину україни у день голосування у випадку проведення виборів Роман грочу все ж таки як ви пов'язуєте якимось чином всі ці от ну речі знову ж таки Ну, конечно. Ну, давайте разложим по, по, по этапам, потому что здесь кучу все сметать не поймет. Да. Сверху сбоку посмотрим. Степь, степь. Первое. Кому надо сейчас выборы? Вернее, даже не так. Под выборами прикрывается, вернее, под выборами, выборами прикрывают один из механизмов потери нашей государственности, то есть и потери нашей территориальной собственности, территориальной целостности это референдум. Вот не просто так же толкают тему, а теперь, смотрите, кто толкает. Корниенко. Я не знаю, кто такой Корниенко. Корни. Я его не знал, пока он был руководителем э, этой Суги народа. Этой. Пока он не был руководителем, никто его не знал. Но я точно не знал. И сейчас он стал опять руководителем Суги народа, опять его никто не знает. А он продвигает идею Арахамии, там, или с вместе, проталкивает идею выборов через Верховную Раду и референдума вы же американцы вымогают выборы от нас. Вот американцы давайте, не, давайте степ бай степ сначала. О референдуме поговорим. Зачем нам, вы же видите, прикрываются выборами, которые, которые от нас, оказывается, американцы у нас требуют, да? Прикрывают идею референдума. Параллельно с выборами проталкивают идею референдума. Причем самое интересное, это не только Корниенко, Рахами. Но Арахамия, понятно, ему надо ту подпись, которую он в 22 году под сдачу Донбасса и Крыма поставил у Абрамовича и Беннета под этот договорняк, ему надо дальше через референдум провести отчуждение нашей территории. Сейчас с идеей референдума носятся все политики Верховной Рады, все руководители всех фракций. То есть для них важно, через, а по-другому никак нельзя через референдум отдать часть нашей оккупированной территории России. То есть они работают конкретно на России. Сейчас все политики, все руководители фракций, которые будут продвигать идею референдума, их можно тут же брать по 110 и по 111 статье. Почему Уголовного кодекса? Почему? Потому что это продвижение механизма, причем антиконституционного. У нас в Конституции прямая норма запрета на референдумы по отчуждению наших территорий. То есть они пытаются просунуть идею э, законного отчуждения нашей территории. Потому следите за всеми этими говорящими московскими головами, которые будут сейчас носиться с идеей референдума. Это первое. Отложим в сторону. Положим на полочку. Вторая идея выборов. Выбора, у нас выборы три ветки власти. Есть. Местные выборы, президентские выборы, Верховную Раду. Ну, то есть, о каких выборах речь? Конституция Украины прямо запрещает выборы в Верховную Раду. Причем прямое, прямой запрет при о приведении боевых действий при военном положении. Есть возможность прямого запрета нет. Возможность выборов президента, перевыборов президента. Причем запрет есть только законом, который приняла Верховная Рада. Конституционной нормы на запрет нет по выборам президента. Конституционная норма на но запрет по выборам Верховную Раду. Потому здесь тоже мухи отдельно, котлеты отдельно. Да? То есть за Верховную Раду забываем за местные советы выборов. Остается перевыборы президента которые технически очень сложно провести, очень сложно проведение боевых действий. Но с точки зрения конституционного права, возможно, для этого надо изменить закон о военном положении, снять норму запрета выборов президента и запустить механизм перевыборов президента в Украине. Вопрос, надо это Украине или нет? Я вам скажу, нет, не надо. Нам любая, любые выборы сейчас, в смысле смены власти, любые выборы, как политический процесс, разорвет страну. Вот просто разорвет. Потому что мы уже видим, как эти политические силы, которые седьмой год сидят, себя ведут. То есть они пытаются протянуть идеи референдума и так далее. этом они просто разорвут страну. Поэтому выборы в смысле смены исполнительной власти нам не нужны. У нас парламентская, давайте степ парламентская президентская республика. А если завтра президент помрет, вы думаете, что-то случится со страной? Вот что будет, если вдруг Зеленский вышел на улицу, пошел на работу, забыл, как дышать, и умер, да, Не желаем мы этого просто говорим как технически. Вот умер Зеленский. Что произойдет? Знаете что? Ничего. Вот ничего. Потому, почему? Потому что у нас парламентская президентская республика. У нас такое уже было с Януковичем. Вышел Янукович на крыльцо почитать себе конституцию, да, и улетел в Москву. И что произошло? Да ничего. Ну, парламентско-президентской республики руководить государством, по большому счету, с точки зрения управления государством, при кабинет министров выбираемый Верховный Рад. Но Верховная Рада собралась, перевыбрала кабинет министров, поставила премьера, уважаемого человека всей страной. Для этого же не надо выборы и перевыборы. Для этого просто поставили задачу ну, десятку агент, которые вам четко покажут, у кого есть доверие, а кому нет доверия. И все. Вот вам ставьте кабинет министров, набирайте премьера и кабинет министров, за 24 часа этого, это делается. Зачем нам в этом смысле президент? Для чего? Он не нужен абсолютно. Вот по большому счету 21 мая прошлого года закончились полномочия у президентской ветки ве власти. Она не подтверждена, то есть эти полномочия не подтверждены Конституционным судом. Про продление этих полномочий. А значит, не закончились. В прошлом году у нас нет сейчас полномочий у президентской власти. Где, где она должна быть, эти полномочия? Дело ж не в президенте, не в кресле, не в флаге и так далее и тому подобное. Дело в полномочиях. Кто отвечает за то-то, кто назначает того-то, того-то, того-то и того-то. Все. Эти полномочия автоматом должны уходить. Кому? Председатель Верховной Рады. Как это было, вспоминайте, в 2014 году Януковича не стало, его полномочия были у председателя Верховного Совета. Все. Вот вам и работа дальше, и введение боевых действий, и вообще без президента. Потому что ну, в основном все демократические страны, практически все, у них рулит в основном премьер-министр и канцлер и так далее и тому подобное, и которые в конце, в конце концов принимают решения внутри страны и снаружи. Меркс что, президент? Или не, Таньяк, не президент? Ну, то есть, может, Черчилль президентом был? Помните войну Вторую мировую? Так Черчилль не был президентом, он был премьер-министром. Вот и все. Вот и кабинет министров, который рулит страной. Зачем вообще, зачем президентская власть? Зачем этот офис президента? Это очередная крысятня и так далее, и тому подобное. У нас и так много лишних властей лишних веток власти. Останется парламентская президентская республика без президента, полномочия будут у председателя Верховной Рады. Все, забыли за эту тему. А вот кто это проталкивает? Проталкивают это россияне, смену власти. Для чего они проталкивают? Для того, чтобы разгорелась внутриполитическая борьба. Все, больше ничего. Им просто надо создать определенный хаос внутри страны. Этого нельзя допустить ни в коем случае. Сменить власть надо? Надо. Железно, на 100%. Чем быстрее, тем лучше. Какую? Исполнительную. Как? переизбранием кабинета министров. В течение 24 часов, как был переизбран тот же шмыгаль, тот есть седьмой они просто пересортировали летом. А сделать надо то же самое, только завести новых людей. И больше за эту тему можно не разговаривать и не говорить. А то, что Путин сейчас будет вместе с Трампом проталкивать эту тему, опять же, под дестабилизацию внутрь, и не более того. Во время внешней агрессии, во время ведения боевых действий, армия, народ, общество должно быть... С целым единым ядром, которое противодействует внешней агрессии. А любая политическая борьба внутри это ядро просто разрушает. Это в демократических странах. Это если бы у нас была автократия, или э, как при Сталине, да, то есть э, по полный контроль всего и вся, э, тогда этого просто э, да, никто бы этого тогда не требовал. У россиян же никто не требует выборов или при выборах вы э, представляете, как, как кого нарисуют президентом дальше? А у нас демократическая страна, а у нас эти политические процессы внутри страны, они специально запрещены Конституцией, выборы специально запрещены для того, чтобы не создавать внутреннюю эту фронту, внутренний раскол в обществе и вбрасывать эту тему. Потому нам просто они не нужны. И выборы президента в том числе, так как просто тупо вся ветка власти президентской не нужна. И сейчас есть возможность за нее просто забыть. Потому что у президента по полномочия закончились в прошлом году, 21 мая. Они сейчас должны быть в Верховной Раде. И по поверьте, парламентская республика Украина намного удобнее, лучше и устойчивее будет без лишней ветки власти, которая уже за 30 лет, это же она привела к проблемам в стране. В основном, почему? Потому что президентская ветка власти допускает создание новых каких-то новых каких-то ресурсов, на которые потом заскакивают вообще непонятно кто. эти же Миндичи, Цукерманы, Алибабы, 40 разбойников, черно шо из Букупати, который никогда в жизни, никто за них никогда не проголосовал, никогда бы не ни во власть не попали, но вот из-за того, что президентская ветка может назначать офис президента, канцелярию и, и весь остальной этот процесс, вот у нас это проблема, и пока мы от нее не избавимся, а сейчас мы практически технически от нее избавимся. Еще раз повторюсь, 21 мая прошлого года, не, с 21 мая прошлого года не подтвержденные э, президентские полномочия у президентской ветки власти. Потому вот это самый оптимальный вариант для нас. Смена исполнительной власти кабинета министров. А ты еще Путин каже, что, мовляв, 10 миллионов украинцев, которые разе пребывают на территории Российской Федерации, могут голосовать на наступных выборах. А, я могла, нет. Вот, вот смотрите, он подтверждает о том, что минимум 10 миллионов украинцев на оккупированных территориях и в России в том числе находится еще 10 миллионов за пределами Украины в Европе, а там и по миру разбросаны. Так вот потому Конституция и запрещает выборы во время ведения боевых действий. Почему запрет Конституции есть? Потому что все эти моменты уже были. Первая война что ли в мире? все прекрасно понимают, что выборы как таковые провести невозможно. Потому Конституция запрещает их проведение. Ну, тут, тут как сказать, ну, слишком явный вопрос. Естественно, после нашей победы, только после нашей победы, после восстановления территориальной целостности, развала Российской империи, после того, как вернутся те, кто захотят вернуться в Украину, после этого только будут проведены выборы на нашей территории. А до этого, до этого Рулить должен, ну грубо для понимания процесса Черчилль войну выиграл Вторую мировую Черчилль выиграл премьер-министр Великобритании войну выиграл А кто знает президента Великобритании Он вообще там есть Или кто помнит президента допустим Германии или президента того же Израиля Ну так знаем премьер-министра и канцлеров, и совсем непонятных фигур, у которых задача в основном одна – подписывать верительные грамоты, а гриманы выдавать послам. Все, это Министерство иностранных дел. В этом весь, в этом весь процесс. У нас, у нас хорошая, отличная конституция. Там все расписано. Что бы там Путин не говорил, и что бы там еще кто-то не хотел сделать, у нас мы должны исходить из нашего основного закона, Конституции Украины. Там не предусмотрены выборы в Верховную Раду и местные советы при боевых действий. Только после окончания боевых действий, которые закончатся только после восстановления нашей, нашего суверенитета территориальной целостности. Вот весь, весь ответ на все эти посылы, потухи, давление и так далее и тому подобное. Кто кому не нравится, по курсу русского корабля, там расскажут. Роман Григоровичу, подивимося, що всі ці події принесуть Україні. Ми аналізуємо важливі теми у наших спільних ефірах на Ютуб каналі Кутнова. Я закликаю друзі, долучайтеся до нашої спільноти, хто цього ще не зробив. І нагадую вам, що інтерв'ю з Романом Григоровичем ви тепер можете дивитися і тут. Тому, будь ласка, будемо вам всім раді. Романе Григорович, а вам... Дуже дякую за цю можливість спілкуватися, говорити з вами, так і чути ваші думки і поради. Зустрінемося у, нас на у наступних ефірах. До побачення. До свидания.